Нас хотіли позбавити європейського майбутнього, але українці його відстояли. Нас намагались розділити, але ми об'єдналися і стали сильнішими. Зараз наша країна у вогні, та ми не здамося. Ми будемо бороти за нашу святу землю, за справжній мир. Ми більше нікому не дамо відібрати наше майбутнє. Вони хочуть, щоб ми програли. Але Україна переможе. Почему стоит проголосовать за бакиевщина? Я сказала бы так, что на сегодняшний день, в принципе, когда любой человек голосует за любую партию, то он голосует и за лидера, и, конечно, он голосует за тех людей, которые зайдут в списки записанные за ним в Верховную Раду. Наш лидер сегодня может зайти в Верховную Раду с самым чистым, самым хорошим списком, потому что в нашем списке нет приспособленцев и карьеристов. Наш список настолько отточен, там очень много молодых людей, молодых людей с прекрасным образованием, молодых людей, которые способны это государство по-новому Нацелить им жить в этом государстве. Им в нем должно быть комфортно. А на сегодняшний день мы с вами свидетели того, что им у нас делать нечего пока. Молодые люди с великолепным образованием не востребованы, к сожалению. И я вам скажу: что среди лидеров избирательной гонки, наша партия имеет самую длинную политическую историю. Нам на сегодняшний день 15 лет. Мы за 15 лет не поменяли ни своих лозунгов, мы не поменяли программу, она немножечко приобрела образовывается программа в соответствии с тем, в какое время мы попадаем. Но все те же лозунги, что справедливость есть и за нее надо бороться. Так и остались. Мы уверены в своей стране, что она должна победить. Мы понимаем, что сегодня идет война, и на войне самое важное ⁇ это выстоять. На войне самое важное ⁇ это сохранить максимально наших бойцов живыми, и это максимально помочь семьям, которые остались в тяжелую минуту сегодня незащищенные ни страной ни одним законом, вот, может быть, поэтому надо проголосовать за батькивщину, которая сегодня инициирует такую областную программу, которая называется "Семья героя". Вы расскажите, пожалуйста, о ней. Вы знаете, сегодня семьи людей, которые пошли защищать э, родину нашу, находятся в ситуации очень сложной. Во-первых, они лишились кормильцев зачастую. Во-вторых, они не имеют поддержки, законной поддержки э, от государства, от местных советов. Э, на сегодняшний день даже такие элементарные вещи, что мы можем сделать для них. Дать возможность им не платить эти тарифы, которые 60 где-то процентов в бюджете семьи э, имеют такую вот э, тяжесть, как бы нагрузку такую. Э, мы можем сегодня сделать бесплатным их передвижение в общественном транспорте, потому что даже ребенка отвезти в школу, привезти со школы, там поехать к бабушке, э, что-то решить, поехать на рынок. Вы знаете, это тоже в бюджете хорошая дыра появляется. Мы можем сегодня э, сделать бесплатным питание этих детей э, в школах и в садиках. Герои сегодня не только те, кто сегодня на фронте, но героями сегодня являются эти женщины и мужчины, которые на свои плечи возложили вот боль, страх и воспитали таких людей. Они сегодня уверены в том, что этот шаг – был единственно правильным, и не могли оставаться их близкие сегодня в стороне, когда решается вопрос, быть или не быть Украине. Скажите, пожалуйста, что уже сделано для того, чтобы эта программа была принята, и реализовано. Ну, во-первых, 15 октября мы проект этой под... программы подали в областной совет для того, чтобы она прошла там экспертизу. Во-вторых, мы сегодня ведем переговоры с другими политическими партиями, которые входят в состав совета, чтобы они нас поддержали. Кроме того, мы презентуем эту программу, мы рассказываем о ней при наших встречах во дворах, мы рассказываем вот сегодня на пресс-конференции, мы рассказываем везде, где мы можем ее презентовать, какая она и что она несет для семей воюющих в АТО. И я думаю, что мы получим и обратную связь. Я думаю, что люди, которые ознакомятся с ней, они нам подскажут, что мы еще не учли, что мы должны, может быть, добавить в эту программу потому что вы знаете, на самом деле это широкие возможности имеют советы для того, чтобы помочь, потому что смотрите, когда приходит декабрь месяц, оказывается очень много средств не израсходовано из тех, которые были запланированы и выделены на определенные программы, их не успевают освоить там, но по разным причинам. Вот эти средства мы могли бы быстро, приняв эту программу, перераспределить и направить их для помощи людей, особенно в такой момент, когда начинается осенне-зимний период. Какой Вы видите деятельность Батьковщины в Верховной Раде? Самым важным в Верховной Раде это является то, что необходимо срочно создать массу законов, которые повернут нашу страну совсем на другие рельсы, которые смогут ее вырвать из кризиса, которые смогут защитить людей. Майдан в свое время поставил задачу – это контролировать власть. Я думаю, что еще нужны законы, которые бы дали возможность и дали бы такие рычаги, которые бы действительно контролировали власть. И чтобы власть была прозрачная, и чтобы вот этот коррупционный шлейф один раз и навсегда ушел в небытие. Многие упрекают Батьковщину в использовании Надежды Савченко. Ну, так говорят люди, которые не сталкивались с тем, с теми условиями, в которых находится сегодня Надежда. Надежда сама проявила инициативу. Я так понимаю, что она выбрала такую же женщину, как сама, мужественную, и женщину, которая попала, была в таких же обстоятельствах, как и она, несправедливо преследуемая режимом, прошедшая через тюрьму, прошедшая через репрессии. Выбор Надежды не случайен. Она верит в то, что Юлия Владимировна всегда во всех своих поступках идет до конца. И Юлия Владимировна очень четко и ясно показала, как можно Надежду освободить. Первый шаг – это сделать ее депутатом Верховной Рады, а второй шаг – это сделать ее представителем в ПАСЕ от Украины, что приподнимает ее статус, и уже в этом случае необходимо любому государству считаться. Каждый день я встречаюсь с людьми, и все говорят, что ничего не изменилось. Але ми здолаємо стару систему. Зараз вирішальний момент. Сьогодні ми обираємо справжній мир, а не путінський обман. НАТО, а не війну. Справедливість, а не прониження. Сильного лідера, а не пусті обіцянки. Нову команду, а не корумпованих чиновників. У нас є сила і воля для реальних змін. Головне не здаватись.